Едем в поезде. Что тут близости? Черт, он пошли дальше. Подъезжаем к месту начала нашего похода. Ой, я застряла. Вот такая вот у нас компания сегодня. Нас сколько? 11 человек. Оп. Что, нам на ту сторону? Ну все, начинается наш весенний поход. Стартуем мы из Суроватихи. Наш поход продлится 3 дня, 2 ночи. И закончим мы все в Новом Константиново. В Дальнем Константиново. В общей сложности пройдем 30 километров. Препятствия уже начались. Черт. А у тебя еще один или нет? Нет. А, это цепляется. Просто это велофонарь. Мне влом было покупать. Решил вот резинку сшить для него. Ой-ой-ой. Иван нас завел в какие-то дебри, и мы утонули в сугробах, в лужах. Я даже не знаю, где мы идем. Купальники мы не взяли. А зачем? Возвращайтесь обратно. Когда электричка домой. Ух. Тут мы остаемся ночевать. Сейчас у нас будет ужин, песни у костра. Мы располагаемся, кидаем свои рюкзаки. Сейчас будем расчищать себе место для ночлега, потому что тут кругом снег вот с этой стороны, а вот с этой какое-то озеро. Выбираем место для палаток. Наша будет вот здесь. Да? Наша вот здесь. Вот она, наша палатка. Сейчас мы будем ее... Если бы я знала, что ожидает меня в походе, я бы в любом случае пошла. 5 километров по чаще леса, вверх-вниз, где сугробы по колено, такого опыта у меня еще не было. Всю дорогу хотелось кока-колу, но единственное, что мы взяли, водка. Кстати, тоже зашло. А вот плов на костре – это что-то новенькое. Но обо всем по порядку. Что, все собрали? Да. 3 палатки. Ваня готовит дрова для нашего ужина. На ужин дрова. Да. И водка. Мои любимые. Березового соку. А Макс, похоже, роет место для костра. А зачем рыть? Расскажи моим телезрителям. Ой, уважаемые телезрители, это пожарная безопасность, чтобы мы не сгорели нафиг, чтобы трава не начала обгорать и костер не разошел, костер не превратился в пожар. Вот для этого. То есть, когда мы все сделаем, все приготовим, мы просто засыплем ямку? Да? Потом, когда уже все уйдем в стоянку, засыпем яму, чтобы потом трава продолжила здесь расти. В этом же месте. Вот так вот. А, Ваня, а как ты развел костер без моих спичек? Черт. Я тебе их отдам, потому что они мне не нужны. В смысле, нужны, конечно. Зачем? Если я их потеряю, они останутся. А, хорошо. Вода в походах набирается из ближайшего водоема.
Но я думаю, с нами ничего не случится, не в первый раз. Это у нас на гречу, это на чай. Через годы снега и метели я тебе песню дарю. Пусть мелодия мчится, как птица, пусть расскажет ее перебор. Но кладу я на вашу столицу вот такой вот таежный прибор. На вокзалы кладу я аллеи, на Мослифт, Москонцерт, Москас, на Лужкова с его юбилеем я кладу на 850 раз. Но убогие ваши суждения, на бесстыжий столичный бардак. И отдельно с большим наслаждением я кладу на московский Спартак. Доброе утро. У нас прошла первая ночь в нашем лагере. Сейчас покажу, как он выглядит при свете. Я дико замерзла. Оказывается, что у меня еще были сырые ноги. В общем, плохо спала этой ночью. Сейчас у нас будет завтрак. На завтрак мюсли. Дежурная по кухне я, поэтому вот пришлось встать пораньше, чтобы разводить костер. Так вот делаются походные мюсли. Вода из реки туда просто все засыпается. Доброе. Потом перемешается и будет завтрак. Сразу в утиль. Вот так выглядит наш походный завтрак. Мюсли с джемом. Мы уже начали собирать свои палатки. Будем выдвигаться дальше. Макс вот чистит зубы. Кто с собой в поход берет щетку и пасту? Это какой-то неправильный поход. Максим сказал, что ему нужно получить ударную дозу витамина D, поэтому он загорает. И самое главное, он сказал, чтобы не продуло шею, поэтому он Сейчас утеплился. Как ударит? Витамин D в башке. Выдвинулись в путь. Впереди у нас около 14 километров маршрут и ужин. Сегодня Ваня обещал, что мы пойдем по нормальной дороге, а вот завтра уже по полям. Замыкающая. Абвер предоставил ему карты дорог советского государства. Только вот у родины этих дорог не было. Ничего, что-то население набрать. Это было по-другому. А я ж 300 раз с собой носит сюда. Чего? Если есть, тогда надевайте. Кто есть, что? Гамаш. И сейчас мы все промочим наши ноги. Потому что там болото. Я не вижу, что я снимаю, я просто иду и снимаю что-то впереди. Черт! Все застревают. Мы выглядим как попрыгунчики, потому что только встанешь на снег, и он под тобой проваливается.
Ужас. Ноги застревают. Надо было все-таки брать с собой баллоневые штаны. Это ужас. У меня уже болото в моей обуви. Штаны по колено сырые. Чаще будет эта водичка в кроссовках наливаться. Ты что-то потерял? Возможно, подошву от левого кроссовка. Весной найдешь. Ну не, она останется там, где я наступал, скорее всего. Ну, весной найдешь. Хотелось бы сейчас, я бы ее скотчем примотал. Скотч тебе не поможет. Дорогие подписчики, мы, значит, идем прямо, вон туда идем. Как бы идем примерно вот так. Вот, идем. Ну, а как камеру поменять? Как камеру поменять? Я хочу себя поснимать. Стоп, нажми. Значит, дорогие подписчики, канал захвачен. Вот. Мы идем по лесу. Значит, погода замечательная. Идем. Сейчас все вокруг сухо. Прям по кайфу. Идем в шортиках все. В тапочках, на расслабончиках такие. Вот. Идем. Ходить в поход, это круто. Да, вот. Ходите в поход обязательно, особенно зимой или когда снег. Радостные новости. Мы наконец-то пришли на место, где у нас будет обед. Они уже рубят ветки деревьев, чтобы разжечь костер. В общем, сейчас покажу, как выглядят наши ноги. Просто снег. Сейчас вот все тут на сучке сушится. Мальчики нам готовят обед, а мы отдыхаем. Видос будет состоять из горизонта. Не, ну можно и назад, конечно. Не надо. Но это уже высший пилотаж. Не рекомендуется. Я устала. Мы все ползем. Один человек уже покинул нашу команду. На его место сейчас придет другой. Встретимся мы у нашей точки ночлежки у озера. Да, там, где мы будем ночевать. Вот. Надеюсь, он придет раньше нас, подготовит нам костер, место для ночлега. Нет, поближе. Видишь, в руку
палку возьми, вот так вот сделай. Да. Сам возьми. Вот все. Ты тоже решил слиться? Нет, здесь просто лежит довольно много прикольных бревнышек. Они Ну их теоретически... на КамАЗе или на Урале, я забыла, на чем вывозить. Ну, мне не нужно целое бревно. Мне нужен всего маленький кусочек. Ну вон щепки под твоими ногами собирай. Мы разделились на два лагеря. Первое это торпеды, вторые это нормальные. Мы нормальные. Мы идем обычным темпом. Где-то в лесу, непонятно где. А торпеды, они уже куда-то убежали, мы их не видим, не слышим. В общем, главное для заката прийти в лагерь. Осталось 1,5 километра, но очень тяжело идти по сугробам. В некоторых местах они просто выше колена. Я вот, помнишь, я рассказывал про на Алтае, когда было. Вот то же самое, короче. Там типа оставалось вот прям понты, и там что-то. Вот остался километр, вот остался километр, вот остался километр. И этот километр там как будто часа вечность, короче, вот было. Короче, нам еще километр, время уже 7:30, на улице темнает. Мы в лесу, непонятно где. Мы уже все устали, кто-то у нас травмировался. Мы уже хотим поскорее прийти и покушать. И, конечно же, погреть наши сырые носки у костра и вообще отдохнуть. У нас утро 3-го дня, мы уже позавтракали. Сегодня на завтрак было пюре с курицей. Вчерашний день настолько был тяжелым, что не было сил что-либо снимать. Мы в 8 вечера приползли уже, наконец-то вот именно приползли на точку нашего лагеря. Вот сейчас уже, правда, он собирается потихонечку, мы пойдем. Сегодня нам нужно пройти где-то 15 километров. И самое важное, нам нужно успеть до 4, потому что в 4 у нас отправление. Чтобы быть бодрым, нужно пить кофе по утрам. Сейчас покажу вам, как наши мальчики варят кофе на костре. Берется турка, наливается вода. Если рядом нет водоема, можно насыпать снег. Он однозначно растает. Дальше сыпануть немного кофе. Турочку и поставить. И поставить на огонь. Сколько минут варить? Не знаю, минуты 4. 4 минуты и кофе готов. Ване весело. Как мы тут вчера ночью вообще прошли. А, мы вот так шли? Понятно. А телефон, может, уберешь? Спасибо. Я снимаю.
Вон, там мы ночевали. Января около 10 утра я лег в ставке от людей, сижу, отдыхаю, закрываю ставки ромы, чтобы не бросать. Сижу, давайте, я отпускаюсь, Вань, что нужно брать с собой в поход, кроме семечек? Семечки обязательные, запомните. В поход надо обязательно с собой брать первое. Удобное кресло, чтобы после тяжелого ходового дня по сугробам можно было его поставить и развалиться в нем. Второе. А вы не тяжело чувствуете? Не знаю. Никогда не брал. Второе. Это обязательно то, что у вас должно быть. Это огромная сковорода, чтобы утром приготовить яичницу на всю группу. Ну, Еще яйца с собой носить. Да. Чтобы они разбились по это пути. яйца. А носить вы их будете в такой огромной штуке, которую продают на рынках. Ну, вот знаете, как яйца продают там по десятке, а на рынках там можно прямо 30-50 купить такой ячеистой штуки. Вот это вот три вещи основных. Хорошее настроение всегда. Самое главное. Второе. Все вещи, которые необходимо иметь именно себе. Но, кажется, нужно брать с собой рюкзак. А можно без рюкзака, в общем-то. Можно взять с собой, и нужно взять с собой желание, цель какую-то определенную, что-то дойти, увидеть какую-то красоту, которая вот сейчас вот нас окружает. Что не нужно носить с собой в поход? Не нужно? Да. Ну, абсолютно вам не пригодится спальник. Желательно, ну, точно не пригодится с температурой, как предполагается. Пенку тоже не нужно брать. Это ни к чему. Сейчас люди спят просто на сырой земле. И палатка вам тоже не нужна. Так говорят легкоходы. Не нужно с собой брать уныние, печаль и оставьте страх перед неизвестностью дома. И страх перед животными. Ну не, можно как бы перед животными-то оставить страх на всякий случай. Только дураки не боятся. А какую одну вещь для удобства ты бы с собой взял? Знаешь, как вот на последнем герое им что-то одно разрешено брать. Что бы ты взял? Я бы взял зубочистки, потому что после еды хочется немножко почистить свои зубы, но лень доставать там щетку или я забыл, и тогда может пригодиться зубочистки. У нас фотосессия, все стоят, ждут. Ну, до этого ждали меня. Поэтому, кто еще хочет, занимайте очередь. Сегодня, кстати, идем по очень красивым местам, как будто бы ты в таких небольших горах. Идем вот по этой улице прямо, Ага. и что-то происходит. Они убегают. Когда идешь мимо деревни, сразу чувствуешь себя популярным. Все местные жители начинают задавать вопросы, откуда мы, куда, где мы ночевали, как там дела на озере, есть ли рыбаки, не страшно ли нам, не холодно. Обменяли остатки водки на водичку. Теперь мы не помрем от жажды.
Наконец-то мы дошли. Вот дальняя Константинова точка нашего финала. Окончание нашего похода. Это когда дошел сначала до ручки, потом до точки. Вот это точка финала. Сейчас у нас будет обед. В общем так, пришли мы на автовокзал пораньше, чтобы купить билеты на 14 часов до Нижнего. Ой, на 16. Билетов уже не было. На 3 часа оставалось только 7 билетов, а нас 11. Вот они СМИ. В общем, мы купили 7 билетов, решили, что как-нибудь договоримся с водителем. Потом появилось еще 7, но один из наших не успел его купить, последний. Но все-таки мы договорились, мы едем домой. Ваня просит показать, как мы это делаем. Сейчас покажу. Не влезет. Что не влезет? Вот так не влезете вы все. По очереди снимаешь. Ты что ли блогер? Кто тут блогер? Насколько я знаю, видео лучше, чтобы все вертикально. Не всегда.